Обладателями новеньких квартир сегодня стали 125 семей. Это люди, работники бюджетной сферы. Программа по обеспечению жильем врачей, учителей и работников культуры реализуется в рамках майских указов Владимира Путина. За последние несколько лет в эксплуатацию удалось сдать более 300 квартир. Сегодня завершился второй этап. Второй этап завершился нашего строительства для бюджетных работников. Мы исполняем майские указы, поручения главы республики, и программа довольно успешно реализовывается. Цена за квадратный метр – это 27 790. Она установлена Министерством строительства Российской Федерации для нашего субъекта. Строители уложились в эту сумму, и на сегодняшний день мы с вами на строительной площадке вручаем ключи. Получить жилье удалось по цене ниже рыночной. Кроме этого, бюджетникам помогло государственное субсидирование. 10% от стоимости выплачено за счет республиканских средств. Дома отстроены по всем европейским стандартам. Квартиры с капитальным ремонтом, индивидуальным отоплением. В жилом комплексе полностью облагороженная территория. Здесь современный паркинг, детская площадка и даже футбольное поле. Мы очень хотели построить нашим любимым учителям, врачам, работникам культуры достойные дома, чтобы они зашли в комфортное жилье, чтобы у них не было проблем. Постарались сделать это качественно, как себе. Строительство жилья для бюджетников на этом не заканчивается. Впереди еще третья очередь на получение новых квартир. Кроме этого, в конце года стартует еще одна программа – «Жилье для российской семьи». Квартиры по доступным ценам смогут получить многодетные семьи, военнослужащие и ветераны Великой Отечественной войны. Программу по обеспечению жильем работников бюджетной сферы намерены завершить до конца этого года. Еще 157 квартир сдадут в декабре. Северная Осетия – одна из первых республик в Северокавказском федеральном округе, где успешно выполняют майские указы Владимира Путина. Елена Черенкова, Олег Рамонов, Осетия ТВ.